Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Хочу поприветствовать вас в первую очередь. И вот как у меня в последнее время, да и обычно бывает, я без анонсирования начал прямой эфир. Вот. Что я хотел бы сегодня рассказать, так это события, которые произошли сегодня во Франции. Вот что побудило меня сегодня провести вот этот эфир, высказать свое мнение. Так вот, сегодня во Франции, на севере Франции, город, кажется, называется Арас, вот, там, в этом городе был убит преподаватель, а также был ранен еще один преподаватель и ранен человек, который там охранял, то есть security. Вот, и эту новость мне сегодня передал один знакомый француз. Вот, он так написал мне, сказал, что вот чеченец убил преподавателя. Ну, я сразу полез прочитать новости. Действительно, на BBC, на их канале я нашел эту новость. Они писали на английском, что якобы 20-летний чеченец убил учителя. И дальше уже начал смотреть информацию на разных сайтах. Это российские, это украинские, другие сайты. И везде писали то же самое. То, что писали в BBC, вот, что чеченец, чеченского происхождения, парень 20-летний, убил учителя. Потом выясняется, что он в действительности не чеченец, а ингуш, фамилия его Могушков. Так вот, дело не в национальности. Какая разница национальность преступника? Здесь я не хочу делить, и тем более ингуши — это наши братья, были всегда и будут всегда. Это народ, который мы любим и уважаем. Дело не в народе, не в национальности. Вот. Но было бы, конечно же, хорошо, если бы средства массовой информации давали правдивую информацию. Что произошло, почему произошло. И, конечно же, здесь можно и нужно подчеркнуть, что этот 20-летний парень приехал, скорее всего, в то время, будучи еще маленьким. То есть, что я хочу сказать, он воспитывался, он рос во Франции, в Европе. И, может, какое-то общество, друзья там как-то повлияло на это, не знаю. И даже не знаю, что на самом деле произошло. То есть, всю правду мы этого не знаем. Но знаем одно, что средства массовой информации Франции, в первую очередь, вот, пытались вот как-то очернить нас, чеченцев, этим преступлением. Вот, и называют это преступление террористическим актом. Я не хочу говорить, что это террористический акт. Это преступление, на самом деле это преступление. И каждое преступление должно быть наказано справедливо. Мы знаем, что такое террор. Мы знаем, почему приехали сюда наши братья и сестры, чеченцы, ингуши. Вот, именно из-за террора. То есть никто не может нас учить, что такое террор. Вот. Мы сами от этого пострадали и страдаем по сегодняшний день. Я, конечно, в первую очередь приношу соболезнования. Это самое первое, конечно. Вот. И хочу сказать, что мы, чеченцы, против любого террора в любой стране, без разницы, в какой стране совершается террор. Но тут было совершено преступление. И это преступление направлено против нашего народа.
То есть даже вот средства массовой информации подчеркивают это. Чеченец, чеченского происхождения. Я приведу один пример. Это было где-то лет 20 тому назад. Мне рассказал это мой знакомый, норвежец. Он мне рассказывал, у него были хорошие связи. Этому человеку, сейчас его нет живых, и ему было за 70 лет. В общем, он мне рассказывал такую историю, что, не помню, Франция, кажется, была тоже, какая-то группировка находит молодого парня во Франции, предлагает ему деньги, чтобы этот парень, перевез сумку с одного города в другой город на поезде. Тот парень взял эту сумку, взял эти деньги и поехал. Где-то его остановили, полицейские, жандармы остановили, проверили сумку, а там какой-то муляж или бомба, что-то такое было. В общем, остановили полицейские, и сейчас я еще лучше расскажу. В общем, этот парень связался с полицейскими, рассказал правду, что у него вот это, что мне передали. В общем, подошел к полицейским и признался в этом. Ну, я что хочу сказать, что есть такие люди, которые заинтересованы, чтобы чеченцы что-то здесь сделали, провели какую-то провокацию. В основном это, конечно же, я могу сказать, что за этим стоят российские спецслужбы. Я уверен, что с этим парнем, о котором я говорю, связались российские спецслужбы, чтобы тот совершил террористический акт или там просто даже подобное этому, чтобы как-то потом могли обвинять чеченцев. Вот. И хорошо, что тот парень 20 лет тому назад, про этот случай говорим, пошел к полицейским и признался, что вот ему передали такое. И здесь, в этом случае, я не знаю, что на самом деле произошло, но обвиняют чеченцев. Я не хочу быть вот, в качестве такого человека, чтобы оправдываться, все такое. Нет, правда должна быть правда, и вещи нужно называть своими именами. Да, мы очень благодарны этим странам, которые приняли наших людей, чеченцев, там Норвегия, Швеция, Германия, Бельгия, Франция, Турция, любая другая страна, которая приняла наших беженцев, мы благодарны и будем всегда благодарны. Я помню, где-то лет 5 тому назад один сын моего знакомого как-то сказал такое, ему было тогда лет, наверное, 17, он сказал, да вот он такой национальности, там, норвежец или немец. Я позвал его и говорю, слушай, сядь сюда. Я ему говорю, знаешь что, вот этот немец, вот эти немцы, вот эти норвежцы или французы, мы должны быть благодарны этим странам. В первую очередь за то, что нас принимают и приняли. Мы должны быть благодарны за то, что они дали кровь, они дали такую возможность, чтобы ты пошел куда-то учиться, чтобы ты смог спокойно учиться, выбрать свое направление, дали тебе стабильность, медицина для тебя бесплатная, и тут огромные возможности, чтобы ты действительно стал таким человеком, дали все тебе то, что никогда тебе не даст Россия или оккупированная твоя страна. Этот парень был чеченец. Вот. И не смей никогда говорить что-либо плохое в адрес какого-либо народа. Мы ничем не лучше других, вот. И никто не лучше нас. Мы все одинаковые люди. Вот. Это, знаете, наше беспокойство
беспокойство за нашу молодежь, чтобы давать им, показывать и давать им правильный путь, чтобы они смогли выбрать этот путь. Вот, еще раз говорю, для нас это очень важно, потому что много что лежит на этой молодежи. То есть это люди, которые будут возрождать нашу Родину, продолжать наш путь. Поэтому мы встречаемся с нашей молодежью, мы общаемся с ними и говорим о том, что было у нас на родине, что сегодня происходит, чтобы эта молодежь, наша молодежь, избегала каких-либо конфликтов, каких-то там провокаций, чтобы были вдали от таких людей, вот, чтобы никто не смог их использовать, чтобы они не рвались в какую-либо другую страну, в какие-то горячие точки. Вот, там участие в войне, участие в каких-то конфликтах, все это не наше. Я почему говорю не наше? Потому что у нас сегодня есть неразрешенная уже проблема, есть такая проблема. Наша земля оккупирована. И есть много чего, что надо сделать нам самим, для нашего народа. И поэтому, оставив нашу проблему, мы не можем ехать куда-то решать другую проблему. Вот. Вот так и должно быть. Очень жаль, что многие это не понимают, не принимают, но на самом деле это вот так. И возвращаясь к тому случаю, который произошел сегодня во Франции, на севере Франции, где Магомед Магушков убил учителя, ранил другого учителя и одного там охранника. Это преступление, еще раз скажу, и я уверен, что даже похоже на то, что это какая-то провокация. Его или использовали, или что-то сделали. Возможно, такое. Но мы, конечно же, детали не знаем. И рано об этом говорить. Но мне так кажется. Я вот хотел бы еще сказать. У нас огромный опыт у чеченцев. Везде нас используют. Скажем, когда шла война в Ираке, все средства массовой информации вот буквально вот орали, кричали, что вот чеченцы воюют в Ираке, или там в Сирии, или где-то сейчас даже вот уже начинают в войне там Израиль-Палестина тоже использовать наше имя. Громко кричали в прошлом году разные средства информации, что чеченцы слишком громкое имя у нас. Вот поэтому вот мое беспокойство, конечно, я это поэтому говорю, никакой чеченец никуда не нападал, не от чеченцев это зависит, не чеченцы начинали эти войны. На Украину напали русские, чтобы установить русский мир. Да, там есть чеченцы, которых мы не считаем чеченцами на самом деле. Я про кадыровцев. Называйте их кадыровцами, там, путинцами и так далее, но не чеченцами. Это мое беспокойство. И вот чтобы наша молодежь была осторожна, не поддавалась никаким там провокациям. Я сейчас коротко прочитаю, вот пройдусь по вашим вопросам и уже скоро буду завершать эфир. Анзор, Freedom Marsh'u Nohçin, Marsh'u Savaş
Анзор, причина известна, почему это случилось и почему в массовой информации не говорили о нападении маньяка в июне, когда он напал на детей в детской площадке, выкрикивая «Христос воскрес!». Да. Я не знаю про этот случай. Знаешь, в мире сейчас такое творится. Сегодня, что я прочитал на BBC, там пишут, чеченец напал на учителя и убил его. Чеченец был радикалом, то есть это 20-летний парень. Чеченец выкрикивал «Аллаху Акбар», то есть все, что нужно вот для провокации, чтобы обвинить там чеченцев, чтобы обвинить мусульман, и это все происходит в свете тех событий, которые сегодня происходят там, то есть израильско-палестинская война. И, возможно, поэтому и сделано, не знаю. Помню, это было во время нападения на Америку, как это говорится, на эти торговые башни, вот эти близнецы, в общем, в то время было. Когда все это произошло, я даже подумал, может, это Россия все устроила, чтобы их Америка как-то поддержала. Ну, в общем, разные мысли были тогда. И помню реакцию Путина, который с улыбкой на лице приносил соболезнования Америке. И потом уже понеслось. Вот там в Чечне провели операцию, там уничтожили какую-то группу и нашли у них такую литературу, то есть у бойцов чеченского сопротивления, нашли там разную литературу по управлению там Боинга. То есть и даже приписывали, что вот эта группа была связана с Аль-Каидой. И это делали российские СМИ, российские спецслужбы. А потом все это подхватывали другие средства массовой информации. Таким образом обливали грязью чеченцев. Мы больше всех хотим мира на своей земле. И желаем этого мира всем другим и остальным людям. Не надо нас начернять. Шамахи, Анзор, скажи честно, в последнее время с Тумсо соглашаюсь с его мнением, что-то не то с ним. Я не знаю, про какое ты мнение говоришь, и я в последнее время не слежу за эфирами, то есть у меня даже времени нет. Лучшие книги. Так, Анзор, как думаешь, когда-нибудь, опять на Украине, когда-нибудь в Украине закончатся боевые действия, или это надолго очень? Я думаю, что это надолго. Пока в России не поймут, что не воевать надо, не нападать надо, а вот думать о своем народе и желать мира другим народам тоже. Примерно месяц назад зарезали молодого чеченца в Бельгии. Это были бельгийцы. Почему нет беспокойства об этом? Ну, нет у них беспокойства об этом. Им легче вот так говорить мусульманин, который выкрикивал Аллаху Акбар, чеченец.
Ну и другая причина, что мы на их территории живем, на их территории. Вот так я считаю. Оля, нужно старшему поколению спокойно, внятно объяснять молодежи и наставлять их на истинный путь. Да, вот об этом я и говорю, об этом и беспокоюсь, вот, что нужно собирать эту молодежь, и надо им говорить, что нет других войн для нас, для чеченцев. У нас есть своя война, свои проблемы. Нужно решать свои проблемы. Я не говорю, что надо куда-то собирать наших людей, идти куда-то воевать. Нет, я такого права не имею. Мы должны воевать другим способом, чтобы эту молодежь никто не смог использовать, без разницы. Кто, чтобы эта молодежь училась, и чтобы вот эта молодежь, накопив вот эти знания, когда вернутся домой, были там с какими-то специалистами и делали все возможное, приносили пользу для нашего народа и для нашей республики. Вот что важно, вот это самое нужное, самое нужное. Лучшие книги. Анзор, как думаешь, зачем Путину нужна Украина и что он хочет вообще делать в Украине? Ему Россия мало, что ли? Россия действительно большая страна, огромная, можно сказать. Там есть все ресурсы, все полезные ископаемые. У них есть нефть, у них есть газ, золото там, и так далее и тому подобное. И территории девать некуда. Но вот то, что у них внутри сидит вот это, навязать что-то свое другим народам, терроризировать эти народы, угнетать эти народы. Вот это у них есть внутри. Вот в чем проблема. Они ненавидят всех. Всех ненавидят. Этот шовинизм, этот фашизм у них внутри. Вот в чем проблема. Мелхибор, Анзор, ты думаешь, что мы можем вернуться домой без боя? Я не знаю, все произойдет так, как захочет Всевышний Аллах. Иншаллах. Но вот эти предатели, вот, они должны будут ответить за все свои деяния. Иншаллах. Так. Дин Винчестер, Путлеру мало, он хочет вернуть империю. Это не произойдет. Ничего не получится. Никакой империи больше не будет. Все, Путин развалил вот эту огромную страну, на самом деле. Он ее добил. Джахар Дудаев, алейкум ассалам, делайте дуа за наших братьев и сестер в Палестине. Они находятся в опасном положении. Иншаллах, наши братья и сестры, мы наблюдаем, мы это видим. Ну вот, я сейчас дочитаю ваши вопросы. Мне сейчас надо идти.
сегодня просто не мог не зайти в эфир, высказать свое мнение по этому поводу. Потому что беспокоюсь на самом деле за происходящее вокруг нас, за будущее нашего народа. Так, лучшие книги. Анзор, как считаешь, людей насильно заставляет идти в Украину? Это, во-первых. Во-вторых, людям разве не страшно под ракетами на части так, умирать? Это же очень страшно, война. Не знаю, как люди на это идут. Я не знаю. Как можно пойти, стать оккупантом, зайти на чужую территорию и воевать? Непонятно за что. Это сегодняшняя ситуация, реальность русского оккупанта. Что этот оккупант делает в Украине? Он за что воюет? За свою семью, за свою территорию, за свой дом? Нет, конечно. Он пришел установить русский мир в Украине, на украинской земле. То есть убив, перебив всех, кого он может, и потом устанавливать вот этот свой русский мир. Это и есть русский оккупант. Мы знаем, как он выглядит, на что он способен, что этот оккупант делает, когда он чувствует себя вот там победителем какой-то части территории. Вот тогда он показывает свое истинное лицо. Буквально недавно я выкладывал такое видео, где кадыровец просто на самом деле, вот, извините меня, вот гниет в окопе. Руки, ноги, там, черви ползают по телу. И вот задумываешься, ну неужели у них не хватило мозгов как-то избежать этого? Не пойти на эту войну. Почему этот кадыровец не вспомнил события войны, навязанные нам, чеченцам, как российское командование относилось к своим военнослужащим? Вот, когда российские солдаты и офицеры просто лежали на улицах Грозного, вот так гнили, вот так поедали их собаки и кошки. Неужели он этого не знал? Как к нему отнесутся, к этому Кадыров-овцу? Куда молодежь должна вернуться? В оккупированный Кавказ? Вы серьезно? Джизи Сопрано. Нет, мы говорим про совсем другое. Иншаллах, в один прекрасный день произойдет то, что они не ожидают. То есть деоккупация чеченской земли. Поэтому после этого, когда мы будем уже строить восстанавливать свое государство, нам не надо придумывать что-то новое, изобретать какой-то велосипед, он уже есть у нас. И мы будем делать то, что хотели наши лидеры, которые были убиты Россией. То есть наше чеченское государство, свободное, независимое. Вот тогда вот эта молодежь, о которой мы говорим, чеченская молодежь,
Тогда вот они будут восстанавливать справедливость на нашей земле. Вот когда это произойдет. Почему вы это не так? Тут уже пишут. Почему вы это не обсуждаете? Почему отказываетесь обсуждать тему про Палестину? Вы разве не мусульмане? Дорогой, не тебе решать, кто мусульманин, кто не мусульманин. Это решает Всевышний Аллах. Вот. Палестинцы — это наши братья и сестры. Мы всегда переживали и будем переживать. Вот. Если ты думаешь, я не знаю, кто это сообщение пишет, в общем, если ты думаешь как-то по-другому или хочешь что-либо сказать, у тебя есть хорошая возможность включить видеокамеру, сесть за эту камеру и рассказать это лучше нас, например. Алейкум ассалам ва баракату. Фридом Маша Нохчи. Анзор, когда будет встреча с Деги Дудаевым и с Георгием Гамсавурди? Был бы очень рад встретиться еще раз. Мы встречались в Тбилиси, в Грузии. Очень интересная встреча была, мы говорили о многом. Вот, очень на это надеюсь, что мы втроем сможем опять сесть и просто поговорить. В общем, так, еще тут лучшие книги. Анзор, расследование про Путина в Геленджике, дворец. Ты тоже считаешь, что это его дворец, и сколько примерно думаешь, он на это потратил? Он обворовал вот эту огромную страну. И там дворец перед всем этим — это мелочь. Ну, извините меня, к черту эти дворцы. Тут надо говорить про террор, про вот эти военные преступления, которые совершались и по личному приказу Путина. Это взрывы домов в России в 1999 году. Это события в Дагестане в 1999 году. Якобы чеченцы напали на Дагестан. Хотя это был спектакль российских спецслужб, чтобы привести к власти Путина, навязав чеченцам войну. Далее это подводная лодка, которая утонула Курск. Когда он мог бы спасти этих подводников, Путин же отказался от помощи норвежцев. А норвежцы действительно предлагали, потому что у них были батискафы, которые могут спускаться на такую глубину. И они могли помочь этим подводникам. Но Путин так решил. Нет, мне не нужна помощь от европейцев, пусть они умрут. Далее там другие причины, другие преступления. Это война против Грузии, это война против Украины. Вот за что в первую очередь должен отвечать Путин. А дворцы там и так далее и тому подобное, это уже на последнем плане, наверное. Шамахи, Анзор, как думаешь, Кадырова кто заменит, Даудов или Делимханов? Да какая разница? Уйдет вот этот ушлепок, вместо него придет другой ушлепок.
И все эти ушлепки одинаковы даже лицом, своей одеждой, с походкой, и даже вот высказываниями, речью. Все они одинаковые. Для меня никакой разницы нету. Какая фамилия сегодня там будет, например. Это предатель, это душегуб, угнетатель. Я не хочу называть их там диктаторами, слишком громко будет. Потому что вот эти, о ком мы сейчас говорим, это просто мелочь на самом деле. Так, лучшие книги. Шойгу говорит, до 2025 года это продлится, то есть бойня в Украине. Мы, конечно, не можем ничего там говорить заранее, но я не думаю, что Россия дотянет до 2025 года. Ладно, я сейчас буду завершать. В основном причина того, что я сегодня вот так включил камеру, это события во Франции, на севере Франции, где ингуш Мухаммад Могушков убил учителя, ранил другого учителя и ранил еще одного охранника. Я говорил про это. Было беспокойство и беспокоюсь за нашу молодежь, чтобы они были осторожны, чтобы никакие конфликты не вступали. Пусть учатся, пусть слушают своих родителей. Это самое ценное, это самое первое, что должны делать дети. Я имею в виду дети, родители. То есть они должны слушать своих родителей, отца, мать. Вот. Именно родители больше беспокоятся о своих детях. И пускай наша вот молодежь думает и не забывает, что в один прекрасный день они все вернутся, и что они будут полезны для нашего народа, для нашего государства. Вот. И им много придется сделать после деоккупации нашей страны. Молодежь и все представители нашего народа, которые проживают в разных странах, это лицо нашего народа, это честь нашего народа. И они не должны забывать это никогда. Они должны помнить это. В любой ситуации, будь ты на улице, будь ты в общении, на работе, где-либо, чтобы человек должен знать, что он представляет какой-то народ, что ты честь этого народа, что ты лицо этого народа. Жахар Дудаев, алхамдулилlah, все хорошо. Ладно, я сейчас буду завершать. До следующего эфира. Было приятно видеть вас всех. Да, кстати, сейчас я дочитываю комментарии, вопросы. Эва Келд, кто желал нам смерти? Украинцы также воевали в ту войну на стороне чеченцев. Не все, конечно, но не будьте неблагодарны. Помните про добро, которое сделали для нас. Мы помним и добро, и зло. Мы это никогда не забываем. Такое не забывается. Конечно,
я помню тот день, когда приехали украинцы к нам воевать против русских оккупантов. Я видел все эти лица. И помню первые встречи, их встречи с Джохаром Дудаевым, с моим отцом Асланом Асхадовым, как их принимали, как мы были рады, что украинцы приехали к нам воевать против русских оккупантов, то есть помогать нам в этой войне. Нам было это очень приятно. И поэтому, их сколько было, вот сейчас я количество не помню, там около 20, вот так примерно. В общем, мы, конечно же, не забыв это, сегодня воюем против русских оккупантов на территории Украины. И у нас есть батальоны, которые воюют против русских оккупантов. У нас есть и потери, есть ушедшие люди, которые погибли в этой войне российско-украинской. Это несколько наших братьев. Далвек Албойлаш. Вот. Мы не забываем ничего. И не надо говорить, что мы неблагодарны и так далее и тому подобное. Это уже будет некрасиво. Ну что? Сейчас, секунду. То, что про оккупацию. Да, мы лучше всех знаем, что такое оккупация. Как оккупировали Ичкерию, как оккупировали Украину. И тоже считаю, что надо говорить правду, какая она есть. Но сегодня в мире происходит такое, вот все эти ужасные события, это можно назвать геополитикой, разделение территорий, то есть интересы больших государств. Вот что происходит в мире. Политика — это вещь такая, вы сами знаете какая на самом деле. Хорошо, благодарю вас. Всем вам мира. Иншаллах, он будет. Нохчи матала лесон, надерзош дела. Сем халдезвой, ой ляш халдезвой, таган, ой худешту, так. Стенте качхер, что так. Чуа болчана, ой леезвой. Лероб езвой, чуа беша. Чоу лерлу шхала дезвой. Да, очень мнах лердоркой масон. Ларесвой масана. Спасибо, всего хорошего. Было очень приятно читать вас, отвечать на ваши вопросы. Ну, мира вам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.